Друзья, вот мы с вами и дожили до третьего поколения карт от Focusrite. Сегодня мы с вами заценим Scarlett 4i4. Это улучшенная версия 2i4 второго поколения. Всем привет! Вы находитесь на канале «Давай запишем», где мы с вами говорим о Pro Audio. Самое важное, на мой взгляд, отличие уже заключено в названии. Вместо 2 входов теперь мы имеем 4 входа. С выходами также произошли небольшие изменения. Их тут также 4, но теперь они все выполнены на балансных джеках. Согласитесь, это намного круче, чем пресловутые тюльпаны. Если смотреть на изменения во внешнем виде дальше, то мы видим, что с мордочки исчез ряд кнопок для управления какими-то функциями, и все эти функции, они у нас перекочевали внутрь. Они активируются через контрольную панель. Отсюда и дальше весь ролик будет записан с помощью преампов Focusrite и нашего конденсаторного студийного микрофона SE-T2. Что мы видим на мордочке? Ну, каналов с усилением у нас осталось 2. Тут по традиции у нас комбо-входы, сюда можно подключать как микрофоны, причем даже конденсаторные, потому что здесь есть фантомка, и мы ее сейчас подаем, потому что это кондер. Также, кроме микрофонов, сюда можно подключить инструменты и какие-то линейные источники. Главное, не забудьте в контрольной панели указать, что вы подключаете. Линейный источник или инструмент. Но на самом деле линейные источники вроде, не знаю, каких-то фонокорректоров и чего-то такого, клавиш, отлично войдут в 3-й, 4-й вход, которые расположены сзади. Вообще, по различиям, в принципе, это все та же 2i4. Да, я уже сказал, что исчезли кнопки, и сзади вместо Type-B у нас теперь красуется новомодный USB Type-C. На самом деле тут вполне стандартные 192 кГц на 24 бита по преобразователям, но меня больше интересуют микрофонные преампы. Здесь по сравнению с 2i4 заметное увеличение на целых 6 дБ. Итого на каждый канал у нас есть по 56 дБ входного усиления. Это нам позволит работать даже вот с такими микрофонами. Сейчас я его возьму по-нормальному только. Вообще не знаю, наверное, только я держу SM7B в руках, а не на стойке, но мне просто так сегодня захотелось. Поясню для тех, кто видит этот микрофон впервые в наших роликах. Это Shure SM7B. Это микрофон очень-очень-очень тихий, и для его корректной работы нам нужно довольно много усиления, в районе где-то 50 дБ, что, собственно, эта звуковая карта вполне себе и выдает, так что даже вот с такой малышкой можно работать с шуриками. Он очень часто мелькает у нас в роликах, и меня уже обвиняют в том, что я продался компании Shure и рекламирую их микрофоны, но на самом деле это не так. Эй, компания Shure, подгоните мне драм-кит, тогда я буду вас рекламировать по-настоящему. А в целом, да, шурик, Focusrite раскачал. После такого небольшого микрофонного теста давайте перейдем к тестам гитарным. Нам приходили письма от людей, которые сталкивались с проблемой, что гитара, приходящая напрямую в линию Focusrite, приходила с перегрузами. Действительно ли есть такая проблема или нет, давайте выясним вместе, подключим гитару в линию, и, собственно, протестируем. Кстати, для пущего эффекта мы будем в тесте использовать активное весло. Перед финальным тестом я бы все-таки хотел заглянуть под капот к этому красному кирпичу. Да, конечно, нам бы хотелось раскрутить его по винтикам и посмотреть на те же самые преобразователи своими собственными глазами, но, к сожалению, мы не хотим будущего владельца этой карты лишать гарантии, поэтому так делать мы не будем. Давайте просто подключим это все дело к компьютеру, посмотрим, опять же, на задержку, посмотрим на роутинг, посмотрим на драйвер, и, естественно, на контрольную панель, благо она здесь есть.
Чтобы начать работать с Focusrite 4i4, заходим на официальный сайт, ищем нужный нам аудиоинтерфейс и переходим в окно настроек. Здесь все попунктно, и к каждому пункту идет видео на YouTube, так что вы ни за что не ошибетесь. Тут же можно скачать Focusrite Control. Это общая контрольная панель, мы ее качаем, ставим, перезагружаем компьютер, и у нас на компьютере уже стоит и контрольная панель, и ASIO драйвер. Перейдем к программе записи. Значит, здесь у нас уже все идет полным ходом. Мы используем микрофонный вход. Посмотрим на... Так, это пока рано. Посмотрим на роутинг. По выходам у нас 4 выхода. Я добавил дополнительную стереолинеечку. По входам 4 входа. Я также добавил дополнительную стереолинеечку. Вы тоже можете добавить, если вам это нужно. Контрольная панель обычная выглядит вот так. Ничего сверхъестественного. Давайте переключаем размер буфера и посмотрим вместе с вами на задержку, которую выдает эта самая карта. Давайте глянем на контрольную панель поближе. В контрольной панели мы сразу же заходим в настройки входа, и здесь я хочу вам показать функцию Air. Это функция, которая до этого была только в каких-то старших моделях Focusrite, но теперь вот даже на 4i4 можно активировать эту штучку. Что она делает? Вот, я ее нажал, и она работает. И на самом деле это потрясающе. Это эмуляция такого старого, не знаю, можно ли назвать его легендарным, но все же предфирменного фокусрайтовского. И действительно слышно, что звук стал таким, не знаю, более прозрачным, наверное, это так можно назвать. Давайте отключим эту функцию, будем все-таки придерживаться стандартных настроек, чтобы не сбивать при сведении нам звук. Здесь же есть переключение. Либо линейный источник, либо источник инструментальный. Тут можно задать. И также аттенюатор, подушка. Если у вас слишком много на входе и вы не хотите перегрузку на записи. Дальше входим в окошко. Оно почему-то названо Output, но на самом деле тут также мы можем управлять и всякими штуками, которые приходят у нас на входы. Например, Loopback. Вот. Здесь стандартная настройка, я не буду ее трогать, чтобы, опять же, не сбивать нам запись, но здесь очень много различных возможностей послать Loopback куда угодно. На входы, на выходы. Это действительно классно, и этим нужно пользоваться. Вот. Также регуляторы усиление выхода. Вот здесь отдельно наушники, в которых я себя сейчас слышу. А вот тут у нас мониторинг громкий. Опять же, тут все обстоит как, в принципе, в цифровом микшерном пульте. То есть у нас есть слои, мы между ними переключаемся и что угодно нам туда накидываем. Допустим, мы записываем гитару на микрофон, и мы не хотим, чтобы гитара у нас, чтобы образовывалась обратная связь, да. Мы берем, вот, допустим, во второй канал у нас идет гитара. Мы ее убираем вот отсюда. А на тихом контроле мы ее оставляем. Вдруг, допустим, вам нужно слышать ее в наушниках, а не через комик. Вы хотите слышать, как уже эта гитара снялась и как она звучит. Собственно, вот для вас такой выход. Есть панорамка, есть какое-то минимальное управление вроде мьютов, соло. Так, сейчас будет проверка, называются ли каналы, можно ли их называть. О да, эта карта прошла все испытания, и это прекрасно. К слову, здесь можно, вот эту панель, вот это окно можно кастомизировать, добавлять что-то новое. Например, вы видите тут первый, второй аналоговый вход, но не хватает линейных третьего, четвертого. Мы воткнули какой-то стереоисточник, например, клавиши, и теперь прямо стереодорожечку 3-4 мы сюда добавляем. Оп, все, сюда у нас приходит и третий, и четвертый канал. Что еще бы я хотел тут посмотреть? Опять же по выходам. Все то же самое. Оп. Взяли. Так. Промахнулся.
Оп, взяли, добавили стерео. Я бы хотел вам показать еще пресеты, потому что я их не буду переключать, чтобы не сбить нам, опять же, запись, но здесь есть несколько заготовленных пресетов, и что самое интересное, вы можете сами сохранять свои пресеты, в виде снапшотов. Вот. Какая-то настройка, которой вы пользуетесь очень часто, она вам понравилась, и чтобы не наворачивать звук каждый раз заново, просто делайте это в виде пресета. Это действительно здорово. Мой голос, конечно же, моим голосом, но вокальный тест никто не отменял. Поэтому давайте сделаем финальное демо и запишем небольшой вокальный кусочек. Здесь нет асфальта и дорог, и лишь трава зеленая. И слышу ветра каждый вздох, и взгляды удивленные. Зеленый глаз, зеленый глаз. Город зеленого цвета, ты словно с дальней планеты, и изумрудами светят глаза твои. Давайте подведем итоги. На сегодняшней карте мы нашли 4 канала, причем будьте осторожны, всего лишь 2 канала, первый и второй, обладают усилением и микрофонным разъемом. Если вы хотите писать сразу 4 микрофона, то вам следует докупить себе вот такую железку. Это микрофонный пред, в данном случае это Behringer, он двухканальный, так что он спокойно встанет. Здесь он будет как влитой в 3-м, 4-м линейном входе. Что здесь есть еще? Конечно же, преобразователи не самые плохие. Усилитель для наушников, который раскачает даже самые тихие наушники. И, конечно же, преды для микрофонов 56 дБ, причем на каждый канал. И это все без дополнительного питания от розетки, то есть все по шине USB. То есть можно использовать как дома, так и брать с собой в дорогу и делать какие-то походные полевые записи. Ко всему прочему, не забывайте, что в комплекте идут всякие полезные плагины и программы. Это и Pro Tools с специальной настройкой от Focusrite, это и Ableton Live Lite, это и Addictive Keys, это уже инструменты пошли. И, конечно же, VST-плагины от Softube, а также фирменные Focusrite Red. Собственно, на сегодня все. Напишите в комментариях, как вам этот аудиоинтерфейс, поставьте лайк, если понравился ролик, и, конечно же, подписывайтесь, ведь впереди много нового, интересного и, конечно же, про аудио на канале «Давай запишем». Всем пока! Так, сейчас можно еще датчики. Там у меня будет соло такой поярче. И баса у нас нет, да? Поэтому такой. Пошло? Вроде да, вроде да.